Карусель, карусель, начинает рассказ. Сегодня я позавтракаю, и мы пойдем в лес собирать ягоды. Пойдемте с нами. Я тебя не обижу, ты моя маленькая. Ты, наверное, замерзла. Да, я очень замерзла. Давай я одену на тебя что-то. Спасибо, мне теперь намного теплей. Как тебя зовут, милая девочка? Меня зовут Кристина. Я пришла собирать ягоды и нечаянно наткнулась на вас. Я так рада, я люблю Куклы ЛОЛ. Давай я тебя заберу домой, и мы будем вместе играться. Нет, милая девочка Кристина, я не могу. Здесь у меня есть сестра, и мы будем с ней жить здесь. Но ты можешь приходить к нам в гости. Договорились? Договорились. Ну все, мне пора уходить. Ой, стой, я еще тебя не узнала, как тебя зовут. Меня зовут Куколка ЛОЛ Ксюшенька. Очень приятно познакомиться. Ну ступай, моя